Друзья, телеканал Миколаев продолжает свою работу у прямому эфире, и в нас же ЕПР ранковый. Есть, я с задоволением представляю вам Марину Артемову, диетолога. Марина, доброе утро. доброе утро. Спасибо, что, несмотря на такой ранний час, вы пришли к нам для того, чтобы рассказать нашим телезрителям много полезного и интересного, именно того, чем они смогут воспользоваться. Сегодня мы говорим о пользе витаминов. Мариночка, вы диетолог, мы говорим о витаминах, но, знаете, вот вертится в голове, ешьте, ешьте витамины, будете жить до самой смерти. Это uh -huh. так? Ну, в общем-то, это в какой-то мере действительно так. Но сразу же хочу сказать, что витамины, они не являются источником энергии, в отличие от белков, жиров и углеводов. Но получение энергии от вышеперечисленных веществ просто невозможно без витаминов. И любой биохимический процесс в нашем организме, он протекает именно с использованием не одного, а целого комплекса витаминов. Их можно разделить на несколько групп. Это жирорастворимые, витамин А, Е, К относятся к этой группе, водорастворимые все остальные, и есть так называемые витаминоподобные вещества, тот же инозит, кварцитин, то есть которые по своему действию оказывают такое же действие, как и витамины. И когда приходят на прием пациенты и спрашивают, например, вот у меня тусклые волосы, сухая кожа, ломаются ногти, вот какой витамин попринимать? Лапы болят, Хвост отваливается. Да, вот, да? Да, да, да. <свят> то есть сказать, какой конкретно витамин невозможно. Почему? Потому что вот я объяснила, что, во-первых, витаминов много, во-вторых, они все взаимосвязаны с друг с другом. Ну, вот, например, всем известный коллаген, без которого наша кожа не будет в хорошем состоянии. Для коллагена нужен обязательно витамин А. Но когда мы начинаем употреблять больше витамина А, то для того, чтобы он усвоился, нужен еще витамин Е. А это ведет к тому, что мы должны увеличить еще и потребление витамина С, и кроме того еще витамина D. То есть получается, что нельзя сказать, какого конкретно витамина не хватает в организме. Почему вот диетологи всегда говорят о том, что питание должно быть разнообразным? Потому что чем больше продуктов, чем оно разнообразнее, тем больше витаминов мы получим. Я хочу еще сказать, что у многих людей витамины ассоциируются вот с фруктами и овощами, да? Вот всегда такие красочные картинки. Но на самом деле витамины содержатся во всех продуктах, которые мы потребляем, и в том числе и и даже в каше, Марина, даже в каше, в мясных продуктах. Почему диетологи против каких-либо диет и вегетарианства? Потому что многие витамины в растительной пище не содержатся. Вот поэтому это тоже нужно учитывать. Но еще очень важно учитывать то, что Витамины это довольно-таки летучие соединения. И вот если мы идем на рынок покупать тоже петрушку или шпинат, если они уже пролежали более двух суток, то содержание витамина С там снизится на 80%. А если сорвать собственные собственной грядки, то вы получите весь набор витаминов, которые необходимы. Даже вот говорить, если о витамине С, да, всеми любимым, все об этом очень хорошо знают, то это, можно сказать, самое летучее соединение. Поэтому когда готовим салат или какой-то ну, любой продукт, который содержит витамин С, то желательно его нарезать прямо перед подачей к столу. Желательно не хранить без холодильника. Кроме того, продукты нежелательно хранить в металлической посуде. Важно, когда мы варим овощи, закрывать крышкой кастрюлю и бросать овощи в кипящую воду. Кроме того, очень важно обращать внимание на то, что многие выливают овощные отвары. На самом деле, вот овощной отвар это есть самое полезное, где весь набор витаминов. То есть его можно просто выпить даже. Да, то да. То есть можно приготовить. Картошку, Нет, или... имеется в виду, что да, то есть как бы вот когда мы варим там вот какие-то вот овощи, то есть можно приготовить дополнительное блюдо с этого. Кроме того, я хочу еще обратить так внимание. Вы еще и рациональный что... человек. Да, море, конечно, да? в наше время нужно быть рациональным человеком. Кроме того, допустим, если мы берем мясные продукты, да, вот, то их тоже нужно уметь правильно готовить в мелких кусках, то есть будет больше витаминов разрушаться, в более крупном куске будет больше витаминов сохраняться. Поэтому вот эти все моменты, я думаю, что нужно учитывать, и тогда мы действительно будем получать больше витаминов. Хотя вот в последнее время можно говорить о том, что в почве самой изменился состав почвы, за счет этого в ягодах, в фруктах на 20-30 за последние 20 лет с снизилось содержание витаминов. Плюс вот химикаты. Вот, кстати, многие лекарственные препараты снижают содержание витамина в организме. Например, тот же аспирин, который получают наш, наши пациенты с кардиологической патологией, он снижает содержание витамина С. Это значит, что этим людям нужно обратить на это внимание. Также обезболивающие препараты снижает витамины группы Б они наверное C. даже и уничтожают да если слишком много обезболивающих. да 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 то есть вот даже вот контрацептивы кстати тоже снижают содержание витамина С поэтому вот нужно обращать внимание на продукты питания ну вот я еще хотела сказать что вот в разные Содержание витаминов, да, с витаминов много, и всем людям нужны одни и те же витамины, но мы, если, если мы учитываем возраст, пол, уровень физических нагрузок, то их концентрация немножко будет разная. Если мы возьмем, допустим, детей до года, то для них очень чувствительный недостаток витамина D. Да? Это рост у скелета, это позвоночник, кости, зубы. Вот как ребенок сформируется, так вот дальше и в таком состоянии он и будет жить. Для людей пожилого возраста, учитывая, что у них снижаются функциональные возможности слизистой желудочно-кишечного тракта и плохо всасываются витамины группы В, то есть это все продукты, Продукты: мучные, каши э, э, это мясные продукты. То есть получается, что э, нужно тоже обращать на это внимание, э, увеличивать э, количество этих продуктов в рационе. Э, для женщин, естественно, что на первое место я бы поставила фолиевую кислоту, витамин В9, потому что это витамин, который э, способствует правильному э, половому созреванию, без которого невозможна нормальная беременность, который необходим при лактации, который смягчает симптомы э, климактерической перестройки. Также витамин А, витамин Е, витамин С, то есть то, что я говорила. Вот для мужчин, особенно репродуктивного возраста, для них на первое место я бы поставила так называемый витамин F. Это витамин, который влияет на сперматогенез. И этот витамин, он содержится, он состоит из жирных кислот и, состо... и находится в растительных маслах. льняное масло, это масло миндальное, арахис, в той же овсяной каше он находится. Так что... а, в основном мужчины, кстати, вот, кто, не, не любят, любят овсяную да, да, кашу. Да, да. Боже мой, мужчины, да. как вы себя обкрадываете, когда не едите овсяную кашу. Да, вот есть такой еще витамин Н э, или липоевая кислота. Его очень полезно принимать людям, которые... Э, довольно-таки много употребляют алкоголя и курят. Почему? Потому что эта липовая кислота, она улучшает состояние печени. Это во-первых. А во-вторых, она, кроме того, еще благоприятно влияет на концентрацию внимания, то есть умственные способности, и выводит из организма вот эти вот токсические вещества, которые накапливаются. Поэтому как бы, желательно тоже кушать такие продукты, как печень, сердце, то есть мясные продукты, яйца, в том числе молоко, сметана. Вот, то есть, вот, чем больше человек будет, чем разностороннее будет питаться, тем больше будет э, пользы. Мариночка, сейчас идет рождественский пост, и часть людей, они придерживаются поста, то есть, они не употребляют мясные и молочные продукты. Чем им можно восполнить недостаток витаминов, как вы полагаете? Но дело в том, что в принципе, как бы это можно сделать, но, как я уже говорила, вот ограничение в питании это не очень хорошо для организма, особенно если есть какая-то патология, да? Почему вот церковь и разрешает детям мамам, которые кормят, людям, у которых Конечно, есть патология, послабление, да, да, послабление поста? Да. Потому что по большому счету дело не в самом посте. Это... Не кушайте людей. Да, это то, что вот в душе, то, что внутри нас. И, в общем-то, чем разнообразнее будет питание, то есть можно, если, как сказать, что можно восполнить, но масса витаминов, она содержится только в мясной, в мясной пище. А есть вегетарианцы, которые вообще не едят мясо? Не, вот они отказались от мяса и все, и хоть ты их режь, хоть ты их бей, а мясо есть не будут. Ну, это их мировоззрение, то есть это их выбор, поэтому вот, может ту информацию, которую мы предоставляем, не каждый человек воспринимает, но, как говорят, главное владеть информацией, а потом уже делать выбор. Хотя, в общем-то, я считаю, что это, это неправильно. Ну, это моя точка зрения, как диетолога, а человек... Некоторые люди, как говорят, если питаются солнечной энергией и нормально живут. Боже, счастливые люди. Вы знаете таких людей, Марина? Нет, я не знаю таких людей, но по телевидению о них рассказывали. Боже мой, телезрители, если, если среди вас есть люди, которые писают, питаются только солнечной энергией, приходите к нам, расскажите нам, пожалуйста, о своей mm. жизни. Мы на вас посмотрим, а свет посмотрит на вас. Правда, Марина? Конечно. Интересно да, было бы посмотреть да, да. на таких людей. Mm. Мариночка, скажите, пожалуйста, сейчас люди жалуются на слабость, на головокружение, на апатию. Ну, я не говорю о депрессии, потому что общее угу. депрессивное состояние, мы не будем этого касаться. Мы сейчас говорим непосредственно о э, здоровье. Э, витами... Вы сказали, что витамины не дают энергии. Да, не дают. А часто слышишь, ой, там плохо себя чувствует человек, у него слабость. Да, попей витамины, и все будет чики-пики. Ну, вы понимаете, тут такая интересная ситуация, как я уже говорила, да, что витамины принимают участие в том, чтобы усвоились правильно белки, жиры и углеводы. То есть во многом зависит еще то, в каком соотношении, в какой пропорции мы принимаем именно продукты, содержащие эти вещества. Нормальным соотношением, то есть для здорового человека считается, когда соотношение между белками, углеводами и жирами соответствует 4 к 1 к 1. Но для определенных групп населения это соотношение может меняться, то есть зависит от качества пищи. И как уже в предыдущих передачах я говорила, да, вот тот же белок, если мы возьмем кусок мяса, приготовим его, запечем в духовке, и возьмем колбасу, которую тоже мы считаем мясным продуктом, угу. то пищевая колбасу но она относится группе, она относится к группе мясных продуктов в общем то хотя вот в моей семье колбаса колбасу не принято есть поэтому то есть мы уже получим разную совершенно энергию да вот и разную качество продуктов Разница есть большая, есть, конечно. Поэтому. И очень важна еще усвояемость продуктов. Да? То есть, мы можем, допустим, взять кусок хлеба и кашу. Вот многие вот так вот едят. Или, допустим, вареники там с хлебом. То есть, это продукты, которые тормозят всасывание друг друга. А если мы возьмем мясо и овощи, то это будет очень хорошее сочетание продуктов. Где мы еще, если они будут правильно приготовлены, то есть мы получим полностью набор необходимый для энергии и получим витамины, которые будут эту энергию стимулировать. Марина, скажите, пожалуйста, безусловно, очень важно зависит от качества продуктов, от того, как они приготовлены. Но в условиях сегодняшнего дня для работающего человека не всегда у него есть время готовить уделять время при качественном приготовлении mm. пищи, но как питаться быстро и качественно? Дело в том, что как раз вот правильно питаться это недолго. То есть берется кусок мяса, э, овощи крупно нарезаются, все это кладется в духовку и пока накрывается стол, у меня слюнки, или рыба кусок, слюнки. допустим, рыба вообще готовится 15-20 минут. То есть как бы и овощи то же самое. То есть пока вы накрываете на стол, там переодеваетесь, там что-то там общаетесь со своими родственниками, у вас уже ужин готов. Другое дело, что некоторые пытаются экономить время и готовят на целую неделю вперед. Да, варят есть, бочи, да. целые бадьи, так каши. Вот, Да, дело в том, что вот то, что касается, вот я забыла сказать по поводу каш. Раньше их готовили в печах, да, и Гошечки принцип, волшебные. Да, да, и принцип заключался не в том, что они должны там на большом огне вариться, а принцип в том, что они должны томиться в этой духовке. То же самое и сейчас можно сказать. Например, гречневая каша, ее не нужно варить. Для того, чтобы там сохранились витамины, нужно просто залить ее кипятком, укутать в что-то там такое вот теплое, там какую-то там подушками обложить. И в течение 6-8 часов вы откроете крышку, а там у вас будет готовая каша. Волшебный горшочек. Да, то есть как бы тут, тут ничего не сложного. Здесь опять-таки это много времени не занимает. То же самое можно приготовить салат, да? Вот всегда я рекомендую своим пациентам начинать любой прием пищи с салата, и к салату уже идет потом все остальное, а не наоборот. Сначала все остальное, а потом вот салат. То есть естественно тогда человек его употребляет намного меньше. А сегодня очень много продуктов, вернее, не продуктов, сегодня много предлагается людям вот этих фастфудов, то есть быстрый перекус. Это очень плохо. Быстрое фастфуд, вы понимаете, там еще возникает зависимость от этого быстрого питания. Почему? Ну, что? Потому что они, эти все продукты, они содержат глутамат натрия. Это такое вещество, которое как бы вызывает рецепторный обман. В чем он заключается? Что пища, которая содержит глутамат натрия, она более вкусная. И когда человек привыкает к этой пище, он придет домой, и ему, он уже обычное мясо даже не будет кушать, оно ему будет безвкусное. Это раз. А во-вторых, в фастфудах содержится большое количество жиров, которые негативно влияют на наши сосуды. И в-третьих, там содержится большое содержание соли, которое также негативно для нашего здоровья. Поэтому получается, что у нас сердечно-сосудистая патология занимает основное место из причин смертности нашего населения. И сейчас говорят о том, что профилактика атеросклероза должна начинаться не в 30 лет, а в детском саду. Потому что вот фастфуды, чипсы и все остальное нужно ограничивать у детей, приучать их именно к правильному и здоровому питанию. На Западе, особенно в Америке, огромное количество толстых людей. У нас, слава богу, люди даже толстые все равно некрасивые. Я имею в виду полные люди. Ну, в общем, наши люди все равно, конечно, они. Потому что они наши люди, поэтому даже толстые они красивые, да? Ну, вы понимаете, еще такой момент, когда там принято. Вот у меня знакомые приехали. Вот они привезли с собой кучу всяких баночек и Перед каждым приемом пищи они принимаются разные витамины, возвращаясь mm -hmm. к витаминам. Я посмотрела, думаю, Господи Боже мой, я, не, я в жизни не запомню никогда, из какой баночки, что mm -hmm. когда пить. Он говорит, ты что? Это витамины? Вы знаете, в этом есть рациональное зерно, учитывая, что продукты наши, которые у нас на рынке, они объединены витаминами, потому что долго хранятся, потому что выращиваются мы не знаем в каких условиях, потому что обрабатываются специальными веществами для того, чтобы они не портились. То есть, как бы вот эти моменты все снижают их содержание витаминов. Поэтому, конечно, рекомендуется добавлять витамины к нашему питанию особенно где-то с декабря по апрель, желательно было бы добавлять. Но нужно относиться к этому не огульно, а желательно, конечно, проконсультироваться с врачом. Почему? Потому что вот эти вот витаминные комплексы, они могут быть использованы либо с профилактической целью, либо с лечебной целью. И разница в дозе будет очень большая. Поэтому все вот эти вопросы вот нужно согласовывать со своим врачом. Марина, но вот сейчас в прямом эфире нашем вы можете назвать такой хотя бы элементарный комплекс, который необходим каждому человеку, независимо от того, это предупредительные витамины или это лечебные, вот то, что необходимо каждый день. Вот каждый день нужны все 13 витаминов, и все нужны заменители, вернее, вещества, которые выполняют функцию витаминов. Поэтому, я уже говорила, еще раз повторю, что рациональное питание заключается в том, что на каждый прием пищи у нас должна быть здоровая тарелка. Если мы тарелку разделим на 4 части... В одной части будут белки, в одной части будут витамины, вернее будут фрукты, в третьей цельнозерновые, и в четвертой будут овощи. Вот на каждый прием пищи нужно вот применять вот такое вот соотношение, и тогда организм будет получать все необходимые вещества, которые нужны для его нормальной работы. Да, это в теории это хорошо, но не всегда это получается на практике. Если не хватает какого-то витамина, то есть можно догнаться именно непосредственно витамином, да? без пищи, а там можно, в Можно, но опять-таки мы не сможем определить, какого витамина не хватает. Вот я приведу такой пример, опять-таки витамин С, да? его содержание в организме очень маленькое, оно содержится в гипофизе, в надпочечниках. И при стрессовой ситуации в течение 20 30 минут полностью исчерпываются запасы витамина С в организме. Это при стрессовой ситуации он моментально... Моментально, да, ну потому что, что э, во время стрессовой ситуации наш организм начинает работать в таком э, очень интенсивном режиме, и нужно не только витамина много, но и различных гормональных веществ и так далее. Поэтому его нужно пополнять. Да? Вот, э, для того, особенно это касается людей, у которых нервная работа, вот, стрессы постоянные, то есть э, что нужно кушать. Каждый день нужно съедать один болгарский перец. И вот таким образом вы будете пополнять запасы витамина С. А Зим... лимон? Можно лимон, добавить лимон тоже хорошо. Очень хорошо отвар шиповника тоже хорошо, пожалуйста. Кстати, вот существует мнение у многих людей, что витамин С является профилактическим средством от гриппа и простудных заболеваний. На самом деле это не так. Действительно, витамин С отвечает за работу нашей иммунной системы, но это не говорит, что он отвечает только вот препятствует заболеванию простудными какими простудной патологией. Он действительно укрепляет иммунную систему и помогает справиться вот каких-то вот экстремальных условиях, даже вот когда мы начинаем болеть. Ну, учитывая, что сейчас население живет, все население живет в стрессовой ситуации, поэтому то... да, надо пить шиповник. Это не так-то дорого стоит, так что это. Выход. Шиповник он заваривается, да, он заваривается, он да, пьется как день. чай, да, как чай, как чай, да как бы, и в этом продукте будет масса полезных веществ. Кроме того, он обладает мочегонным эффектом, значит, не будет камней в почках. Вот, то есть, как бы, и плюс еще витамин С, он благоприятно влияет на стенки наших сосудов. То есть, это будет и профилактика атеросклероза. Вот так вот. Мариночка, спасибо вам большое. Вы украсили нашу студию, вы обогатили наши знания витаминами. Да, ну, слово, оно тоже как витамин, правда? Вот хорошее слово, оно может быть витамином. Конечно, как говорят, хорошее слово и кошки приятно. Спасибо вам большое.